Всем привет, ребят! Как вы уже поняли по названию ролика, сегодня мы будем готовить в микроволновке домашние чипсы за 5-10 минут. Нам для этого понадобится картошка. Я возьму одну, просто показать вам. Вы уже будете увеличивать себе сколько хотите, то есть 3-4 килограмма, ну, как вам будет легче. Нам нужно будет паприка, вот у меня есть хмели сунели, есть у меня 5 перцев сборка, и нам понадобится пергамент. Если пергамента нету, можете не париться, проблемы не будет. Так, для начала берем, чистим картошку. Так, мы картошку помыли. Теперь надо нам ее мелко-мелко, как на чипсы, нарезать. Я извиняюсь, что простыл немножко. Так, я чуть поудобнее возьму. Вот так вот. Я думаю, что достаточно будет. И теперь мы нашу картошку отправляем в какую-то маленькую мисочку и минутки 2 промываем под проточной водой, чтобы весь крахмал с картошки ушел. Итак, промываем нашу картошку. Ребята, тщательно промывайте, потому что, видите, поначалу будет вода мутная, пока она не станет прозрачной. Минуты 3 не надо, это просто если у вас будет уже много картошки, тогда да, чуть-чуть ее подольше промыть. И вот так вот ее распределяйте пальцами, так, чуть-чуть меньше воду сделаю. И так ее пальцами, чтобы нормально она промылась. Пришлось взять штатив, так как уже неудобно было работать с камерой в руках. Итак, ребят, берем нашу картошку. Можно использовать, вот как я беру, одноразовые полотенца, допустим. Можно взять простое полотенце и просто чуть-чуть нашу картошку подсушить. То есть, чтобы не было влаги. И обрываем нашу бумагу и промокаем. Можно оставить минутки на 2, можете не оставлять. Я минутки на 2 оставлю, чтобы оно нормально промокло. Так, наша картошка чуть-чуть подсохла. Теперь ложим ее в мисочку, любую глубокую, перекладываем вот так вот. И дальше что нам надо? А дальше мы берем подсолнечное масло и буквально чуть-чуть вливаем нашу картошку и аккуратненько, хорошенько перемешиваем ее. Масло чуть-чуть просто, ребята, совсем чуть-чуть, не надо много лить, совсем чуть-чуть.
чтобы не затягивать видео, я вот уже за кадром на подставку с микроволновки вырезал пергамент. И теперь аккуратненько нашу картошечку выкладываем на пергаменте. Старайтесь, чтобы картошка друг друга не касалась, так как при обжарке она чуть-чуть может склеиться. Ну, и чуть-чуть нарушится сам вид эстетической картошки. Итак, вот наша картошечка. Теперь, сейчас я руки вытеру с кончика. Теперь, что мы делаем? Берем соль по вкусу. Солим наш картофан. Аккуратно, без фанатизма, дабы не пересолить. Я люблю чуть-чуть больше подсоленное, поэтому я буду так солить чуть-чуть побольше. Так, есть. Теперь 5 перцев у меня есть. Чуть-чуть, буквально присыпаем. Ребята, специи какие у вас дома есть, не обязательно использовать то же самое, что использую я. Есть у меня вот хмели сунели, тоже обалденная вещь. Это, в принципе, я думаю, что вы можете где-то хмели сунели купить сейчас буквально в любом магазине. Ну, я имею в виду в супермаркете, конечно, простых маленьких забегалов как не будет. Но хмели сунели уже не настолько. Раньше его достать нереально было, а сейчас оно все есть в магазинах. И чуть-чуть, ребятки, для красоты буквально паприка красная. Есть у меня и острая паприка, но я острое в последнее время перестал кушать. Соленая, да, но острое перестал баловаться. Итак, отправляем это все на 5 минут в микроволновку при 800 ваттах. Поехали! Так, ставим микроволновку. Так, СВЧ 850 ватт на 5 минут и старт. Так, ребят, прошло приблизительно около 8 минут, как наши чипсы были в микроволновке. Вот что у нас получилось. Красота, ребят. Как видите, просто сказка. Это просто чудо. То есть вот что можно сделать за 5 минут в микроволновке. В общей сложности у меня это заняло где-то минут 12. Все зависит от вашей практики, конечно, нарезания всего. Ребят, кому понравилось видео, ставьте лайк. Не забывайте подписываться на канале. И пишите в комментариях, что бы вы хотели увидеть из вкусненького и быстренького, что можно сделать в микроволновке. Канал новый. Я только его запустил недавно, поэтому ваши лайки, ваши комментарии, это для меня будет стимул для развития канала. Всем спасибо, что смотрите. Всем пока-пока-пока. До встречи, ребят.